Так, приветствую всех зрителей. Мы начинаем наш стрим с небольшой задержкой. Тут людей пока собралось не так много, как планировали. Некоторых нет, кого ожидали. Кто не в курсе, это ресторан «Поедем, поедим». Это Куропаты, 51 километр МКАД. И сегодня должно пройти мероприятие под названием «Сход», главный сход защитников Куропат, которым будет решена дальнейшая судьба этого мероприятия, этой стражи. Можете что-нибудь рассказать про сегодняшнее мероприятие? Что это? Ой, да, я потише сделаю немного. Свет. Да, немного сделаю слабее. Зараз. Так. Что, запыталась? Да. Ну, расскажите, что сегодня вообще будет происходить тут? Что такое? Почему люди собрались? Сегодня у нас 1,5 года вось нашей Куропатской варты. Будем сегодня вырашать, в якім формате трымаць варту дадалі. Потому что тут мы бачим, что есть некоторые такие речи, якія трэба улічваць далей. Адбываюцца змены і уже в нашем жыцці. Я маю на увазі ў змаганні это за незалежнасць. Ну и тому будем вырашаць, что рабіць далей. То бок сегодня такая сход варты. То есть такой генеральный, который будет решать, будет ли, например, продолжаться стража или нет, да? Или какие вопросы? Не, варта будет трыматься обов'язково. Просто в якім форматі. То есть, а какие варианты есть форматы? Щиро кажучи, я не ведаю. Зараз послухаем, які є варіанти. Один з варіантів тримати так, як було і далі. А другой какой? На что поменять можно? Один з варіантів я ще чула, що по п'ятницю, суботу и неделю трымать. То есть не всю неделю, а так выходные. Ну это хорошо. В среду у них там сходка может. Ну, у них часто бывают сходки поміж Зайдесом и его господарами и еще іншими, то бок бывают час от часу этой сходки. Але ж это самое главное, что тут немало нет никого. То бок у будні дні тут зовсім фактично нема нікого, и тому, ну мы стоим, зазираем, тут пусто. Понятно. И самый такой день, когда люди приезжают, это суббота, а у субботу на вялікі жаль, мы пакуль не можем спыніць гэтыя прыезды, тому что адбываецца хлусняк з боку Дубковай, з боку дырэкцыі рэстарацыі. В сэнсе, што яны захочуць людзей сваімі таннымі коштамі ладзіць розныя карпаратывы, ненародзіну, люди замаўляюць. А уже известно, какие на Новый год здесь кто-нибудь корпоративы будет планировать? Ще пакуль мы не ведаем. В прошлом году я знаю. Ну, коллеги, а как ты подкрался? Смотрите-ка. Это председатель Молодого фронта. Руководитель, или как там должность твоя правильная? Приемно столько бачить народу. Да, тоже в зале как раз. С дороги, стяг, Переночек 10 посадка будет после этого. Привітання з місцем. Привітання. Як там все ділося з місцем? Нормально, хорошо. Просто... Я супротив того, що міліція забороняє курити. Один раз у день порушають права курящих. Да, совершенно верно. Так, добро, господарство. Ну что, час? Да. Как нам не дать Денису палить и своим легким шкодить, давайте мы уже приступать, напевно, нет? Надо лучше, чтобы глаза не так слепило, перевесить наоборот. Так, господарство, готовые мы? Усе отклали стримы и перемови. Давайте встанем за этим полом, как все больше бачили и чули. Добре, сподаруя. Значить, на зустрічі наради дослідчиків комуністичного терору у кастричнику місяці ми домовлялися, що 3 снежня зберемося і будемо розмовляти про формат варти. Так? Значить, на дедах ми так само підтвердили це рішення, і сьогодні нам треба буде визначитися, в якому форматі ми стоїмо. Після можна буде пару-тройку агульних питань, не спеціальних, тому що тут є, як кажуть, чужі камери, агульних питань по 7 снежня. Так? Можна зробити так, щоб хтось, ну, напевно, з руху солідарності разом, чия варта приглядував за дорогою, щоб нас там не підбили. Так? Добре, давайте зробимо невеличку перекличку, хто у нас тут є по днях. Ці є у нас неділя, ті, хто стоять у неділю. Неділя. Есть, Молодофронтов все. Понеділок есть у нас? Понеділок есть. Авторок непосредственно тут стоит, я зрозумів. Так, середа мы есть.
четверг. Наталья Ладуцкая рассказала, что она згаджається з тим, що ми прийняли. Зараз Наталья Згаджається, з що? Міцер-Марчук. Из Мицер-Марчук, четверого. Ясно. Пятница у нас тут есть? Есть пятница, так Дмитра Дашкевича я не бачу, але ви сказала, есть. що на мені Я зрозумів. Добре, субота. Субота есть. Так, я зрозумів. Тоді, шановне господарство, перше питання, яке у нас є, це питання формату. Коли я правильно розумію, так, були різні міркування і на нараді, були різні міркування на дзідах, це формат. Обмірковувати я пропоную таким чином. Спочатку гучать пропанови, вони не обмірковуються. Так? Тобто, хтось каже, моя пропанова така, стоїмо далі і все. Або моя пропанова така, там, сходить завтра. Або моя пропанова така, вести перемови. Там, і так далі. Розуміємо, так? Коли всі пропанови прогучали, ми починаємо обміркування, і потім, у відповідності з демократичними принципами, ми голосуємо по цій справі. Кому цікаво, прийшов сьогодні. Так? Хто мог, не мог, ми приймемо рішення, яке рішення приймемо, таке і буде. Значить, це перше питання формат. Друге, сьоме агулом, третє розне, так? Нема інших пропановок? Нема. Тоді переходимо до формату. Які є пропанови по форматі? Я скажу своє міркування одразу. Так, моє міркування стоять. У нас отримлюється 1,5 годи ми простояли. І головна причина, по якій треба стояти, це та ж сама, по якій ми робимо 7 сніжня. Це датчик, по яким Кремль, це один з многих датчиків, по яким Кремль визначає, чи готові білоруси обороняти свою країну, обороняти свою незалежність. Ми справляємося, поки що цей датчик працює. І відказ на цей датчик живе Білорусь. Тобто люди приходять, стоять в стюжу, в зной і так далі, і так далі. Тому я розумію, що тяжко. Мені самому тяжко господарство, повірте. Там. І час від часу доводиться покидати сім'ю там, і жоночку, у якої там проблеми, просто зі своїми проблемами їхати сюди, розумієте? Але я це роблю, тому що це треба країні. Це моє міркування, нав'язувати не буду, як ми з вами приймемо, так і приймемо, але я лічу, що нам треба стояти. Єдине питання, яке треба буде вирішити, як ми будемо робити цю варту 7-8 на виходне, коли якраз вирішається вся ця справа, тому що там не зрозуміло. Ми зустрічаємося о 12, але одночасово... Так, едет сюда машина, посетитель подъезжает. И тут неожиданно такая толпа. Ось таким чином моя пропанова заставатися, нічого не міняти, постаратися наоборот на площі 7-го заангажувати людей сюди. Постаратися у стрімах і дописах своїх згадувати, що є оборона Куропату і запрошати людей сюди. Це моя пропанова. Які ще пропанови є, крім цього? Коли ласка, Валер. Мне предлагали вообще-то переговоры. То есть, в конце концов... Вам пропановали перемоги? Да. Вступаем мы в переговоры эти, не вступаем мы в эти переговоры. Я думаю, что диалог с врагом надо вести по-любому. Только с помощью диалога решаются, заканчиваются войны и тому подобное и так далее. Я зрозумів. Ну, може бути, давайте так. Ми тоді питання від перемовок перенесемо на наступне, так? А зараз пропоную по форматі, тому що, ну... Пропоную по формату. Во-первых, мы ничего не знаем, что будет с нами после 7-го. Мы будем жить. В конце Да, концов... незалежной Ні, Беларуси. хай викажеться. В конце концов, вообще-то, идей есть много. Ну, вообще, что будет, я только могу вообще-то предполагать и остальное. И вообще я предлагаю, может, вообще-то вот этот вот сходку перенести вообще на какой-нибудь другой день. Перенести сходку просто Так. пропоную. Тобто пропонуєте призначити іншу дату вирішення питання по форматі, так? А є дати, є пропанови? Даты я не знаю, Паша, мне известно, что будет после 7-го. Ні, просто те, що ми сьогодні приймемо, воно буде дійничати, незалежно від того, будемо ми сидіти десь на сутках чи ні. І треба керуватися цим рішенням. Может, вообще, давайте, какое число? 15 снежня. Я зрозумів. Ну, коли 15 снежня, там зона пораження після акції, може бути, дочекатися, поки вийдуть люди. Там 7 плюс 15, 22, 23, там, я не ведаю. 25-го на Рождество. Ну, 25 на Рождество так само варіант, хоча 25-го многі християни можуть там сустракати себе, дати, з'їхати. Это нереально. Нет. Ну, давайте тоді дату, яка дата? 20? Нет,
Я бы на 10-й. На 10-е? Это понеділок. Ще раз розмовляйся. Понеділок 10-е? Коли будет хапун, тогда просто далее перенести к этому самому. А коли хапуна не будет, 10-го, 11-го, что оттягивать до это самое. Одиное, что дату треба приймати гибкую, бо мы не знаем, что будет в ближайшие дни. То есть я пропоную принять такое решение, так? Сход провести при наявности на свободе хотя бы ключевых удельников по днях. І коли це отримається, то починаючи вже з наступного тижня. Починаючи з наступного тижня. Тобто сьогодні не приймається рішення по формації, так? Ну да, тому що абсолютно я, наприклад, в відрозненні від всіх інших активістів не вірю, що буде 8 снежня. Это раз, да. І глобальне рішення зараз приймати неможливо. Одно, что я вельмі параил обмежеваться минимальной колькостью людей на этом тыдні. Литерально по 2 человека, не больше, на всякий выпадок. Ну, как бы они были сувязі, все остальные. Зрозуміло. Я скажу, може, так, ще... Крилов. Я- Ясно. Тобто є одна пропанова, є друга пропанова, третя Ну, я пропанова. хочу сказати, що коли, наприклад, будуть такі форс-мажорні обставини, ось менавіто 7-8, да, то можна наогул поспробувати на цей тиждень просто п'ятницю, суботу, неділю витягнути. Тому що субота, по великому рахунку, неділя, ну такі самі... Пятница, суббота, неделя, так, самые ключевые, все наоборот. Ні, я маю на увазі після 8. Розумієш? Вячеслав? Не, на это треба вже по формату голосувати, тому що, наприклад, по великому рахунку, это ваше решение, оно просто-напросто дозволяет рух солидарности разом от варты. Я, в принципе, Нет, ни за, ни супроть, но это по факту. Ты в сессии, что как вызволять, а ты в сессии как узмацнять, если ты это... Ні, Нет. це психологічно це тримається так. Нет, это не психологично. Редко Я хто буде четко и ясно поясняю, так, что такое решение, это просто... Да, вот и все. Это несерьезно. Просто, ну, Тогда даже не треба розглядатися. Тому я пропоную, так, значить, в понеділок, наприклад, комусь доручить, тільки не мені, так. Вот. І, ну, тоді во вторник може зібратися, коли всі будуть на своїй. Коли ні, то по виході, так, в перший же там понеділок, а вторник зібратися. Господарство, а у мене питання, чому ми так спішаємося 10-го? Коли 7-8 не зрозуміло, що буде, там, я не знаю, 9-го, 10-го, коли кардинально нічого не поміняється, то що ми там вирішимо? Ну добре, Как ты мне это вчера- если ты мне же кардинально прозвучали. что-то не поменяется? А если поменяется... своя тобі. Я зрозумів. Добре, господарство. Значить, є пропанова одна, покинуть все як є. Пропанова другая, перенести рішення на 10-е, правильно? 9-е. 9-е ці поздней. 9-е ці поздней. Пропанова Ганни... Ну, это уже так, с косой. Типа. косой. Раз снимается так. На 10-е, ті поздней, в залежності від наявності ключових людей по тижнях на свободі. На свободі. Нормальна формулировка. Аналогічно. Добре. Господарство, значить, при гэтым раскладе у нас есть две пропановы. Ці есть яшчэ пропановы. Третья, кардинально іншая, ці толькі две. Будем голосовать по этих двух? Добре. Значит, господарство, две пропановы. Першая пропанова, по-моему, она нават не суперечить одна одной, но, по крайней мере, голосовать треба раз от... Ау? Одно и то же абсолютно. Не, першая пропанова, да, першая пропанова это стоять, як стояли, і, в принципі, нават тут 9-10 тоді не треба збиратися. Другая пропанова, 9-10 собраться, або в інший день, коли там вийдуть ключові люди по варті, і там уже приймати рішення. Ну, ось таким чином. То есть 10 ничего не меняется. Перша пропанова это старины не рушить, новины не уводить, другая почекать и після 9 там собраться і розглядати ситуацію, що буде. Вот таким чином. Давайте голосувати. Добре, господарство, тоді голосуємо, так? Голосують удільники варти, тихарам голоса ми не даємо, це зрозуміло. Вот, ті, хто тут є, вони піднімають руку. Хто за першу пропанову? Покинуть усе як є, варта стоїть як стояла. Хто за? Давайте лічимо голоси. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я бачу 10 рук, так? Супроть, устрималися ми. Не будем голосовать. Добре. Хто за пропанову після 9-го собраться при наявності ключових людей на варті і вирішати, що далі? Хто за? Раз, два, три, 4,
5, 6, 7, 8, 9. Сябры, трымайте руки, я еще раз перелечу, потому что вельми близко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 голосов. Зразумела. Значит, дорогие сябры, тады прымаецца рашэнне, што мы пасля 9 при наявности ключевых людей на свободе збираемся и прымаем дальнейшее решение. Если ключевых людей не будет, тогда что, не собираемся? Нет, это не Ждем, збираемся. пока выходят. Как? Туда не ходим, мы не собираемся, те, кто остался. Нет, те, кто застались, это денежное решение, что мы выходим, и все равно. Приходить и решать, что делать, потому что кого-то не будет. Придется все равно перетасовывать карты. Сябры, ну може перетасовывать треба, але в працовном порядку, тут других вариантов Коли немає. люди будут сидеть, то кто останется на воле, то Той на волі, той да, ти будеш сприймати. Але глядите, ті, хто застануться на волі, вони не зможуть прийняти рішення кончаткове по вартості. Тобто, наприклад, ми здимаємося, або ми міняємо формат. Это было Вони ранее, просто коли люди да. сидели, а мы Да, стремали абсолютно. як могли. Так, ось таким Абсолютно. чином. Тут тільки так. Добре, господарство, рішення по форматі прийняли. Тепер пункт 2, перемови. Я нагадаю ще раз, хто не у курсі, приблизно, скільки, 3 тижні тому? 3 тижні тому, після сутички, в якій потерпіли Змітер, Діаніс, Віталь, Іларіон і інші, пам'ятаєте цю історію, так? 3 числа на, значить, Валеру вийшли, і Валера там був так само потерпів, на Валеру вийшли представники «Поедем-поедим», ну і йому повідомили, що Дубкова і Зайдес готові перемовлятися. Знову фігурувала ідея, що ми там можемо вам домок некий віддати, давайте садитися, давайте розмовляти. Такого не фигурировало. Фигурировало то, что я говорил, да, чему у нас не пускают внутрь и остальное. Вам же проще вообще, чтобы люди вообще-то стояли около этих дверей, в конце концов, не будет никто вообще-то останавливать никаких машин. Мы будем просто мирно, спокойно раздавать информацию. Вот что вообще-то. И в конце концов на следующий день на меня вышли люди с данного ресторана, то есть хотели со мной пообщаться. Ага, я зрозумів, тому що мені трошки скажену інформацію передали, що быццам бы там какие-то серьезные. Тут, оказывается, йде говорка про мясовую, скажем так, проблему, каб не было сутычек, давайте там перемовимся, каб мы вас запустили Стоять, наганы. там, где не Так? стоять. Стоять наганы. І перенос плоту. Спочатку вони побили людей, а після Да, вони постоянно пропонували перемову. Ну, Пошли это блатная пошли такая они тактика, дать лесом грудак, а кидали, потом да. сказать, ну, дорогой братишка, давай домовимся. Это же- Послухайте, это же здесь, значит, господарство, тым не менш, прапанова ёсць. У нас дзейнічае дагэтуль адносна перамоваў простае рашэнне. Калі яны зачыняюць рэстарацыю, мы садзімся за стол перамоваў. Можа быць, тут асобная сітуацыя, я згаджуся, это як бы не пра лёс «Поедем-поедим», але тым не менш, я бы трымаўся старой лініі і зачыняеце рэстарацыю, садзімся, перамаўляем. Не зачыняеце, мы стаім далей. Я скажу так, можно я еще Ганна. скажу так, что мы так само намагались попасть на территорию ресторации. Мы с ними там переписывались. По закону мы маем право, конечно, там быть. Так. Але щиро кажучи, ось мені апошнім часом ми назираємо, що коли плот зачинений, поглядіть зараз. Ось поглядіть. Люди їдуть і бицем ресторація не працює. Навошта нам туди пертися внутрі? Нехай вона не працює. Нехай вона тут стоїть. Ты просто-напросто вообще-то можешь видеть любых людей и остальное. Ты с ними разговариваешь, ты общаешься, ты... Это с вами не хочет размовлять, потому что вы не умеете размовлять, в принципе. Ні, почекайте. Значить, добре, ми все вирішимо демократично. Тобто, заслухаємо аргументи і приймемо рішення, Валера. С юридической точки зрения, если мы стоим здесь и тормозим машины, то мы все получаем 18-23-1. Это 1, 2, 3 базовых. И за варту бывает набирается там у меня 1-2 протокола, у Павла рекорд, по-моему, 5 протоколов. 8. Павел 8 протоколов за день может нахватать. Если же мы стоим за забором около крыльца, мы не подписываемся под 18-23-1, и мы хотя бы имеем возможность избегать штрафов. Вітер, Да, можна? есть Мене якраз Подожди. штрафанули на території ресторації, коли ми спокійно там ходили туди-сюди і розмовляли по навіть по этому самому. Просто викликав чоловіка. Денис, вас по черзі, Денис. Там гораздо легче розмовляти з людьми. Вони зупиняються, виходять. Не треба там кидатися під машину, припиняти її. Там більше можливості некая комунікація з людьми. Вони зупиняються. Того, коли тебе побили, Ні, ну я ж не з Миколом там буду розмовляти.
и не само, а ты, кто Так, приезжает. давайте, значит, так, Змитер и кто еще там хотел выступить? Змитер. Сам сталкивался с моментом, когда человек вроде как хочет заехать, остановился. Я с ним начинаю разговаривать, убеждать, что ресторан такой-такой, ехать туда не надо. И он уже вроде бы как, вот видно, уже вроде бы как и не хочет ехать. Вроде как уже готов развернуться обратно. Но сзади появляется еще какая-то машина, там пипикать, проезжает что-то это, там не задерживает движение. И он махает: ай, ладно, ребята, все, я подумаю, давайте листовку, все, потом поговорим, и заезжает. То есть из-за того, что мы вот именно здесь с ними разговариваем, иногда срывается коммуникация. И вот то, о чем Денис говорил, что разговаривать на крыльце именно не с охраной, не с мусорами, а с посетителями, агитировать посетителей гораздо проще, стоя именно на крыльце. Я зрозумів аргументацію. Они все равно так и так Да. у любым выпадку Господарство. проходят каля тебе, коли ты стоишь. И ну, тут же ж на тебя не звертають уваги. І он на худкой скорости шух залетел, и он может даже не звернуть, что ты там Добре. за стягом стоишь. Господарство, значит, глядите, тут у нас ситуация такая. Сегодня мы можем принять любое решение. В тым ліку і там правесці паўнафарматныя перамовы там Зайдасам і Дубковай, про гэта ўсё ў тым ліку. Зверніце увагу, мы просто праводзім гэта ўсё на такой перамычцы. То есть мы не ведаем, што будзе 7, 8, 9, калі мы зараз там, напрыклад, прымем рашэнне это перамаўляць, і там заўтра хтосьці пойдзе перамаўляцца, можа накласціся одно на другое, і ну як бы чым прасцей лагістыка, тым Да, это питання Тим треба лепше. саме наскільки це переносить. Но тем не меньше, давайте просто, покольки собрались мы просто вырашим, что мы, ну, думаем на гэты конт, каб просто ведаць, хто чым дыхае на гэты конт, як большасць глядзіць на эту Можна ситуацию. я скажу? Я, наприклад, в гэтых перамовах і ў гэтым меркаванні даже прымаць удзел не буду. Мне просто Ну, ясно. не по сабе, і это, мне здаецца, это ганьба для нас. Я зразумеў. В прынцыпе, ёсць варыянт, калі ад сябе, сам ад сябе ідзе і перамаўляе Валер, да яго звярталіся, ён ідзе, прапановвае, кажа: ну слухайте, будете вы нас допускать, ну мы разгледзім это пытанне. Ганьба была, коли оно будовалося, и никто не вийшов під этой ось будовлю і зупинять її. Вот это ганьба була. Яны спочатку Ось. побудовали, а після спочатку побудовали Як ресторан, Як ми а після довідалися, тільки ми оформляли одразу дозвол. дали у СМІ. Спочатку побудовали. Дякую. Вячеслав. Это самый кепский вариант, как Валера сам по себе и шел, так, не отварт, и как тут разговаривал. По-перше, мы таким чином подставляем Валеру по великому рахунку. Одна справа, коли он по этому дробному питанню выступает от всей варты, другое, в якой якости он пойде, что ли, знайомого ззаді, кого я навіть не ведаю. І тому я думаю, розумієш, Павел, так, это не такое же епохальне питання, так, его все равно мы будем хутко збиратися. І давайте там спокійно вже приймемо рішення, бо навіщо зараз ніяке промежуточне рішення приймати. Я То зрозумів. есть переносим на 10. Ну, от 9 там і далей, да. Я зрозумів. Добре, господарство. Значить, ёсць прапанова абмеркавання перанесці туды. Абсолютно. Так, прапанова галасаваць ёсць? Мне здається, Я зрозумів. Значить, таким чином, на той сустрэчы, якая у нас будзе на наступным тыдні альбо пазней, в залежнасці ад вот этой всей справы, да. Значит, гэта все і рабіць. Так, па перамовах тады зачыняем. Питання, а коли нас надовго там посадять? Не, ну, надолго посадять, тут уже белорусский народ будет. Да, Будет. надо всегда держаться вместе и и... законодательство больше там расстрелы. Кто всегда думал, как Больше, чем расстрелу не будет. Противники Беларусь одиная вверх країна не полетів. со смяротным покаранням. Да. Добре, я зрозумів. Господарство, значить, по варте таким чином питання обмерковані. Там были, ну, больш падрабязныя рэчы кшталту четвер не закрыты, узмацніць суботу. Як зараз выглядае гэта? Четверг уже закрыты, в субботу, конечно, уже надо было позмаслить, но, щиро кажучи, эта суббота у нас была активна. Активно. Четверг был активный. Четверг уже з 20. Добре. Хто може Так дати само ж навідку? треба ж розглядати так, ось, ну, узмацнення. Як от виглядає узмацнення, наприклад? Собралося здесь там 15 чоловік, наприклад. Ну ось стоїть 15 чоловік у суботу, машини приїжджають, там даєш паперку, вона взяла, не взяла, проїхала. Ці стоїть 2 чоловіки, так само дає паперку, машина заїхала і виїхала. Сенс ось у узмацненні. Ці стоїть 15, ці 2 чоловіки. Если мы усиливаем, то мы переходим к Тоді активным треба, да, действиям. тоді треба ніяку більш ситуацію напружено тримати, припиняти, ці, ну, ніякі дії не Не робити. пускать. Тому що ситуація у тим, що, ну, я не бачу розниці, стоїть 100 чоловік і просто з паперами, чи стоїть 2 чоловіка просто з паперами, ну, розниці Коли 6 ніякої. чоловік стоїть, вони вже припиняються самі. Есть уже, ти вже з ними можеш розмовляти, вже, я не в будь-якому випадку вже так і їдуть і Ну, ось припиняються. зараз на шмат стояли, гэты машины, які заїжджали, но вони припинились, поїхали далі.
Ось. Ну просто калі ну, шмат людзей, тады можна неяк і па-іншаму ўжо. Ну, у любым выпадку, калі стаіць у суботу, стаіць 8 чалавек са сцягамі, і людзі вось менавіта едуць па кальцавой, і тут заязджаюць, і людзі бачаць эту варту, і гэтыя людзі, іх машына ў суботу больш за ўсё, яны таксама бачаць, што тут не адзін, не два чалавекі. То бок суботу стаяць аднаму-двум, таксама это ганьба, шчыра кажучы. Ну, аднаму, конечно, аднаму там двум сцягиваць, узмацняць на вялікую колькасць людзей, просто дзеля таго, каб пастаяць і паспрабаваць даць улёткі, я лічу, это просто, ну... Да мы это ж не улёткі, мы это стоять, баранять. Тогда уже надо переходить к неким активным действиям, припынять их там. Добре, господарство, я думаю, что тут, конечно, будет вырашаться все внутри кожного дня, то есть собралась группа людей, поміж собой вырашила, что мы робим. Я, в принципе, ближей до позиции Дениса в этом плане, потому что мне, ну, так само здаецца, что коли мы уже тут есть, то треба, якби, наполнить этот потенциал реализовывать, но у кого просто какая ситуация, тут я так само не могу загадывать. А я лічу, що не треба йти на великі конфронтації, на штрафи, на это все. А от сапраўды, коли чоловік вміє домовлятися, яны все одно не зачинять нават на перамовы ресторан, поэтому треба домовляться, каб там стоять и там раздавать. Это питание мы уже сняли. С гэтым я згоден. Тады можна, і добра, калі будзе таксама стаять там у суботу паселення вялікая колькасць людзей прямо на ганку. Конечно. Со стягами. Это таксама добра, и не треба это питание уже обмерковали. Давайте. У нас уже было згодно с законодательством, я кажу, мы маем право. Згодно с законодательством мы маем право там находиться. Мы туда и ходили, спокойно ходили, да. Вы участвовали, люди могут подтвердить, да. Але што яны робяць? Яны тады супраць робяць правакацыі, і яны, іх умова не хадзіць са сцягамі. Іх умова не хадзіць са сцягамі. Мы стаялі са сцягамі. Іхная правакацыя гэта паднесці нам кавы і выйсці. Это іхныя дзяўчынкі з мячиком там папрыгаць. Это вот іхная правакацыя. На перамовы яму скажуць, умова без сцягу. Не, тады гэта не прымаецца, толькі са сцягамі, без сцягу. Добренько, господарство. Значит, тады мы прайшлі па гэтым коле, у мяне ёсць яшчэ пару пытанняў. Першае пытанне, буклеты ці ва ўсіх ёсць? Нет. Значит, так, у кого нема, вам треба, раз, я бачу, подняти. Варта руха солідарності разом. Вячеслав, вы сегодня просто не бачили буклеты улеток. У вас буклеты улетки есть? У Алены есть, но сегодня нема. У мяне есть, это працоўным пытаннем методы вырашым. Працоўным парадку вырашым. Другое пытанне, хто можа сказаць, калі малітвы яшчэ трываюць у Курапата? У нядзелю пратэстанты тут ёсць. Кожную недзелю колькі? Вось, ну яны то о 4-й гадзіне, то о 4:30, вось вот это вось. 4 до 5 набажэнства яны едуць сюды. Да, яны тут. Я зразумеў. Прошлую нядзелю былі, позапрошлую. Я не назіраў. Я на прадвесні. Сёння... Ваўторак таксама. Ваўторак малітва ёсць, калі? 19-й? Не? Сёння о 20-й гадзіне каля чырвонага касцёла. Не, каля чырвонага касцёла ёсць, да. І то там то ж самае. Это зразумела. Добра, господарство, значит, так, цяпер, я так разумею, што па варце ўсё, так? Па варце ўсё. Тады, па сёмым, агульная інфармацыя. Ну, я думаю, што все сочаць за інтэрнетам, все ведаюць асноўныя навіны. Якія пытанні ёсць па сёмым? Распространение, может, это вживую имею в виду. Окей, мы поговорим про это. Меня пропануло. Так. Давайте не здесь, не под камерами, Не, ну обсуждать эти пытания. Я ж кажу агульного плану пытаний. Пытания агульного плану. Но для начала, Павел, скажите всем зрителям, кто сейчас смотрит, что вообще 7-го будет, чтобы еще раз услышали лишний раз, кто не знает. Дорогие сябры, 7 снежня Лукашенко едзе у Сочи, ляціць у Сочи продаваць Беларусь. Яны будуць размаўляць з Пуціным пра так званую паглыбленую інтэграцыю. І мы супраць 7 снежня мы выходзім о 12 гадзіне на плошчу Каліноўскага, яна ж плошча Кастрычніцкая, і выступаем супраць. Там будзе вельмі шмат журналістаў. Я ведаю, што шмат якія замежныя тэлекампаніі будуць 7-12 гадзіне на плошчы Кастрычніцкай у цэнтры Менску. Мы запрашаем туды падымаць бел-чырвон-белыя сцягі і казаць журналістам, казаць усяму свету, казаць беларусам, мы супраць таго, каб прадавалі нашу радзіму. Наколькі шмат там будзе людзей, канешне, залежыць і далейшы там фармат, і далейшы парадак, але праграма мінімум, это прынамсі, каб беларусы не змаўчалі ў гэты дзень. Таму прыязджайце, цёпла апранайцеся, бярыце сцягі, заклікайце сяброў, і мы павінныя сказаць, што незалежнасць это святое. Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь абавязвае абараняць незалежнасць усімі даступнымі сродкамі.
Мы пачынаем з мірнага пратэсту, таму што зараз ёсць інфармацыя, што рыхтуецца супольны ўрад, супольныя, значыць, там парламенты, падатковыя кодексы, валюта і так далей. Усё гэта мы не прымаем, это супярэчыць Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Таму мы, як добрапарадачныя грамадзяне, павінны Канстытуцыю і павінны сваю краіну абараніць. Так што 7 снежня 12:00, плошча Кастрычніцкая, это субота. Калі ласка, прыходзьце, прыязджайце і станавіцеся поплеч. Ну, наколькі я ще зрозуміла, що ще там буде ланцюг незалежності, то ще паралельно буде, ось, коли там що таке. Ну, так само о 12 годині. Калі тут стрім, то Вячеслав Усівчик, один з заснувальників ланцюг, руху люди, «Разом» наколькі я зрозуміла, що ніхто... Я просто хотів би звернутися до діаспори, бо ад дзеянняў тих білорусів, які опинились за межой, так само шмат што залежить. Я ведаю, что в Бельгии будет 6 в Брюсселе акция белорусов о 11 године. В Киеве будет акция починаться о 13 године по киевскому часу 7 снежня на Майдане Незалежности. И каля российской амбассады 8 снежня в Варшаве о 12 године так само зберуцца беларусы, каб сказаць, што не акупацыі. Вельмі прашу асабліва падтрымаць акцыю ў Брюсселі, калі у вас есть знаёмыя, якія жывуць ці в Бельгіі, ці в бліжэйшых краінах, вельмі папрасіце, гэта рабочы дзень, это дзень вельмі важны. Гэтая акцыя, яна будзе ключавой сталіцы практычна еўразвяза, і ад яе таксама вельмі шмат што залежыць. І закликаю белорусов до вулічнай актыўнасці, тому что наша нация позбавлена была права убирать владу еще в далеком листопаде 1996 года. И не можно зрабіць зараз так, каб гэта поменять. Один наш шанец показать всему свету, что белорусам не трэба ніякай интеграции в России. Наколькі я ведаю, это сапраўды так, и белорусам Россия абсолютно не потребна. Только дзякуючы тому, что у нашего народа нема правовых свободаў, Лукашенко вось и крутит разом с Путиным эту аферу. И нельга допустить, как эта афера принесла черговую оккупацию и черговые ахвяры сирот белорусов. Тому просто закликаю до активности. А представьтесь, пожалуйста, кто вы для новых зрителей, кто, может быть, не знает. Я Вячеслав Сившик с Руха Солидарности Разом. Дякую. Привет, кот. А ты что скажешь сегодня? Скажу, что по всему миру пускай белорусы уходят и поддерживают независимость. Украина, Польша, Польша, там, Бельгия, в России, прежде всего, США, возле Кремля Россия будет. подходят. Все выйдут. Да. Во всех городах. Самое главное, вот просто вот, Тем более в России не нужно платить за ночные пикеты и так далее. самое, как говорится, смешное, тут хочется сказать, чтобы белорусы Беларуси вышли хотя бы. Да. А то белорусы Бельгии-то они выйдут, Я скажу конечно. так, що це все починається. Тобто змагання. А белорусы Беларуси стыдятся выходить, когда продают их страну. Тем более сам же Лукашенко сказал, что 98% белорусов за суверенитет Беларуси, он продавать ничего не будет. Если он продавать ничего не будет, тогда он не должен трогать людей, которые за суверенитет. Ну, по Вот мы логике. это и узнаем. То есть, Понимаете? давайте Говорить можно все, выйдем что и угодно. посмотрим. Практика покажет, как он Вот к нам именно, что отнесется. практика покажет. Он за Надо суверенитет верить или против делам, а не белорусов. словам. Вот именно. Если нас всех заметут до Тогда 7-го, власть то тогда против. значит все понятно, что предательство назревает. То есть белорусы имеют полное право выходить на мирный протест по Конституции. Да, господарство, яшчэ інфармацыя, в прынцыпе, у цэнтральным судзе у чацвер у 9:15, ну, у мяне суд. Не толькі у мяне, наколькі я ведаю, суды таксама у Афнагеля, астатніх. Значит, у мяне сітуацыя якая? Можна было б, канешне, не хадзіць. Але паколькі малое дзіця ў хаце, калі туды пачнуць ламіцца, это не ёсць, як вы разумееце, добра. Да? Хлопцы там могуць напалохаць і так далее, і так далее. Зважаючы на тое, што атрымалі штрафы людзі ў панядзелак, то я збіраюся на гэты суд. Калі ёсць там магчымасць і жадання, 9:15, Кірова 21, у чацвер. Прэса там будзе таксама. Магчыма, это будзе дадатковая магчымасць звярнуцца да прэсы такой сітуацыі, так што майце на ўвазе. Калі раптам заграбуць, все ведаюць, што рабіць. Калі буду на свабодзе, значит разам будзем 7 на плошчы. Так?
Добра, тады спадарства сёння ну варта руху салідарнасці разам працягваецца, калі я правільна зразумеў, так у мяне будзе некалькі такіх пытанняў асобных без прэсы, без лішніх там значыць вышэй, трэба будзе перагаварыць з некалькімі людзьмі. Ну і зараз такія кулуары, так, свободно размовляем. Всем велизный дякую, спадарство. Итак, кто что хочет сказать еще, обратиться к зрителям? Россиянам тоже нужно уходить, потому что это продление полномочий Путина, соответственно. Все будет помнить. Понятно. Итак, сейчас будет молитва. Который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в искушение, але избав нас от злого, бо Твое царство и мощь и слава навеки. Аминь. Вот тут кто-то приехал, какие-то люди. Что-то засвечивает, плохо видно. Какие-то люди. Так, кто не в курсе, это сегодня сход защитников Куропат. Обсуждали основные вопросы, как дальше продолжать, вносить ли какие-то определенные изменения. Вот пришло достаточно человек, не все далеко смогли, но некоторое количество, вот мы видели, все закончилось на этом. Сейчас как бы такое селфи, фото на память и там небольшие кулуарные беседы, перемовы друг с другом, у кого какие вопросы. Так, давайте посмотрим. Итак, давайте встанем все, растянемся побольше. Так, чтобы не засвечивать, выключу пока свет на камере. На секундочку. Живе! Так, ну вот. Народ начал растягиваться на группы, но тем не менее, что Куропатская стража еще стоит. Сегодня как бы обычный день, просто люди собрались поговорить, обсудить, что там как. Вот, все разделяются на группы, что-то
обсуждают там между собой, определенные там переговоры идут. Вот. Какая-то машина здесь, кстати говоря, едет. Смотрите-ка. Ганьба! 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 Нет, Лучезарный пока не загнулся, он хочет сдать Беларусь. Есть такие сведения. Опасность, по крайней мере, сохраняется. В том числе речь шла о том, как организовать акцию 7-го, вообще как она будет проходить, потому что мы не знаем. Есть два сценария развития сейчас ситуации 7 декабря. Один позитивный, другой негативный. То есть Лукашенко оставит основных активистов, не будет закрывать и покажет Путину, что у нас как бы мы против белорусский народ, типа против интеграции, и так что, видишь, ничего не получается. Другой вариант — это то, что он согласен абсолютно на предательство, и он, наоборот, посадит защитников Куропаткина. Еще хотел бы добавить, что россияне тоже, пускай поддержат Беларусь, тоже выходят. Только что, ты уже говорил это, да. Только что сейчас человек написал, говорит, привет белорусам от белоруса-гастарбайтера в Москве. Так что да, поддерживают. Наши люди, кстати, белорусов там много диаспора в России. Пускай выходят, тем более их не будут штрафовать, потому Конечно. что у них не нужно платить за митинги, вот, все не боятся. 155 человек смотрит нас сейчас онлайн. Говорят, это не 50... против россиян, а против власти как раз таки, против их объединения, ФСБ, КГБ. 50... так, это 51-й километр МКАДа, кто не знает. Это Куропаты. Возле ресторана поедем, поедим. Вот, собственно, ворота этого ресторана, который был построен с нарушениями в охранной зоне, задевая охранную зону мемориала Куропаты, где в сталинские времена расстреливали десятки тысяч человек. Активисты борются за то, чтобы этот ресторан был закрыт, потому что было в свое время, несколько лет назад, решение прокуратуры на то, что все это закрыть. Однако потом, по неизвестным причинам, решение было изменено, и власть повернулась в другую сторону, в сторону ресторана. Все было открыто, построено, запущено, и сейчас они работают спокойненько на костях, и ни у кого ничего не треснуло. Так что такие вот дела. Сейчас главный вопрос по поводу таки 7-го. Как пройдут суды? Сейчас будут каждый день суды. Они уже начались, уже многие получили определенные там наказания. В основном это штрафы. Однако, например, Олесь Круткин получил одним из первых сутки за эту акцию. Он сейчас сидит в Полоцком ИВС. Уже сидит, наверное, дней 5, не меньше. И ему еще дней 10, наверное, сидеть. Выйдет где-то числа 14-го, что-то около того, или 13-го. Вот, так что, ребят, кто из Полоцка, кто может, подтягивайтесь, мы тоже будем стараться подтянуться ближе к дате освобождения. Надо будет съездить в Полоцк и поддержать Олеся Круткина, потому что суровое достаточно наказание его постигло, и мы еще не знаем, что у него будет за суды дальше. Возможно, у него еще тоже за 16-е будет что-то, так что там могут еще добавить суток. Так что, ребят, Круткина надо как-то поддержать. Вот. А что еще было? Может, сюда пропустил? Было что, в смысле? Ну, вообще, о чем говорили? Я просто... Вначале о том, ну, это как бы вопросы организационные тех, кто стоит на ресторане. Там переговоры, вести, не вести, короче. После того, как 3-го на Деды была вот эта акция, когда избили там кандидатов в депутаты. Нет, тут другой вопрос. Судиться уже, по-моему, подавали там в суд. Вопрос в другом, что представители ресторана вышли вот на Валерия Рябцева и предложили ему переговоры, типа мы там вам домик отдадим или что-то. Они предложили пустить, что мы вас пустим, и вы будете стоять возле крыльца ресторана. Вам не надо будет тогда останавливать машины, вы будете раздавать именно когда люди уже выходят из машины, листовки сразу, да. Но я не знаю, что они потребовали взамен. Многие не согласны с этим и видят, что как бы, ну, лучше тут останавливаться. Пропускают. Я не понимаю, в чем опять же проблема. То есть Нет, просто смотри, здесь, здесь. Человек не нравится, он приезжает. Дело в другом. Подожди, ты ничего не понял. Здесь мы все-таки находимся, тут приоритетная зона для пешеходов, но это все-таки зона движения транспорта. Возле крыльца ресторана, именно там, где люди уже выходят с машин, где на машинах они не едут. То есть там штраф за остановку незаконную транспортных средств выписать не могут. То есть люди, когда уже остановились на парковке, вышли, идут в ресторан, возле крыльца стоят активисты и дают каждому именно в руки листовку. То есть такой вариант.
Он типа более адресный, более эффективный. Так меньше будет штрафов, по идее, вообще не должно быть. Таких нет, тут есть. Вот говорят, что до 8 протоколов было рекорд. Ну, в разное время. Зависит от того, кто как действует. У всех там своя тактика. Кто-то просто пытается добровольно дать, кто-то пытается навязывать. Вот. Так что такой вариант был. Большинство высказалось против, но, возможно, еще этот вариант будет разбираться. Значит, кто не понял, что произошло, основную часть вопросов перенесли на 9-10 приблизительно. Все зависит сейчас от того, как пройдет акция 7 декабря, которая пройдет на Октябрьской площади. Она же площадь Калиновского, кто не знает. И так ее называют патриоты. Она будет 7 декабря 2019 года в 18:00. 12:00, простите, да. 12:00 дня, это суббота, 12 часов дня, 7 декабря. Вот. Нет возможности в своих городах выходят тоже. Опять же, имеет полное право мирного. Также акции пройдут и в других странах, Беларусь и других стран, и все сочувствующие будут поддерживать нас против интеграции с имперской Россией. Ну и опять же, не как-то белорусы, а россияне, которые против политики Путина и вообще Кремля. То есть Единая Россия и всего вот этого. Так, что тут у нас происходит? Да, мы будем внимательно следить, что происходит в эти дни. Сейчас суды, активистов некоторых вызывают повестками. Есть вероятность, что будут закрывать кого-то, но пока мы не знаем. Однако вот Ирину Халип отпустили, ей говорят, что штраф, по-моему, дали, или что протокол составили со штрафом, но не задержали. Вот какая-то машина. Что это такое? Какая-то машина, кого-то привезли. Да. Нахожу, сразу пришел, много машин было. И погодка сегодня -2 показывала на градуснике, но такая какая-то влажность. Мерзнут руки все это. Неприятная погода. Перчатки, нет? Нет, перчатки у меня в другой куртке остались. Да, вот, высадили какую-то женщину в ресторан. Может, это работница ресторана. Да. Зачем здесь работать вообще? Вот тут. Пишут, ну, ради денег, зачем вообще работают? Не, понимаю, попросите, как вас подрывал Израиль. Ну, с Израилем не все однозначно. Выходила одна статья провокационная как-то летом лживая, в которой, возможно, заказного характера, в которой сторонники Зайдеса попытались... Подожди, не перебивай. Зисер высказался потом против. Он вышел здесь, постоял на варте. Вот, значит, провокационная статья, в которой пытались все представить, как будто бы здесь, значит, антисемитизм сторонниками Куропатской стражи насаждается, что, конечно же, неправда. Вот. Поэтому по поводу Израиля, ну, официально никакое государство не поддерживает то, что здесь. Ну, приезжают иностранные делегации, да, там, Канады, Польши, они, естественно, скорбят, возлагают венки к могилам погибших, расстрелянных своих сограждан. Но официально все, конечно, в ведомстве нашего государства, Боровлянского этого спецлесхоза, который там наворотил уже делов в начале года. Сейчас главная тема все-таки это 7. Ну что, поскольку наша акция закончилась, я также заканчиваю стрим. Всем спасибо за внимание, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, репостите видео. У нас еще будет много чего интересного, буду держать вас в курсе по поводу судов, по поводу того, что тут происходит, что будет 7. Я также планирую посетить акцию 7. И вас тоже зову, приходите, если вам Беларусь дорога. А на этом стрим заканчивается.